Во-первых, это по вопросу формирования лота на обслуживание и текущий ремонт дорог. У нас очень большая проблема в стране, и многие заказчики не понимают, каким образом формировать лот, что есть нарушение 44-го закона, где признаки нарушения антимонопольного законодательства. Вот, собственно говоря, об этом будем общаться с коллегами. Далее, это такая тоже повсеместная проблема для страны, это закупка на поставку фельдшерско-акушерских пунктов и ветеринарных пунктов. Тоже мы, в общем-то, выпустили разъяснение на прошлой неделе для наших территориальных управлений, в котором мы описали те границы формирования лота, которые для нас приемлемы. И тоже, значит, более подробно будем разговаривать на форуме по этому пункту. Вопрос, который сейчас волнует многих заказчиков и наших коллег-контролеров, это что делать в случае секвестирования бюджета. По многим субъектам Российской Федерации секвестр бюджетов доходит до 60%, насколько мне известно, и наши коллеги из территориальных управлений попросили дать системное разъяснение о том, что и каким образом должно устанавливаться комиссией в случае, если заказчик отказывается от закупки в связи с секвестированием бюджета. Подробное разъяснение дано для наших территориальных управлений, и суть его заключается в том, что, опять же, на комиссии необходимо установить первостепенно это отзыв бюджетных средств конкретно по этой закупке, что это затрагивает решение, конкретную закупку, и вот это принятое решение об отказе от проведения закупки. То есть вот это, опять же, извините, причинно-следственную связь необходимо будет устанавливать. Это коснется очень многих заказчиков.